Пинальос. Здравствуйте, мои дорогие. Мон Песянай. Я, ребятки, бабушка-сказительница. А сегодня мы с вами здесь собрались, чтобы посмотреть удмуртскую народную сказку, которая называется «Кокорикок». Давайте все вместе внимательно посмотрим эту сказку. Итак, приготовились? Мы начинаем. Идет рыжая лиса по дороге. А навстречу ей петух. Да такой красавец, хвост серпом, гребень пилой, рубаха на нем желтая, а под крылом плетеная корзиночка. Увидела лиса петуха и думает: съела бы его сейчас, но боюсь, люди по дороге ходят, не сдобровать мне тогда. Заманю-ка я его к себе домой, там с ним и разделаюсь без помехи. Здравствуй, петушок, давно мне хочется с тобой подружиться. Меня зовут Кузьбыш, длинный хвост, а тебя как? А меня Кокорикок. Далеко ли ты, Кокорикок, собрался? Да вот, на базар иду, надо бы горох купить. Как с базара пойдешь, заглядывай ко мне в гости. Накормлю тебя на славу. Ладно, Кузьбыш, приду. Пообещал петух, а про себя подумал: с тобой дружить, живым не быть. Ну так я тебя ждать буду. Ой, как тебя зовут, дружок? Я уж и забыла. Давай запишу для памяти. Петух поднял с дороги уголек и написал у лисы на лбу: «Медведь». Ушла лиса, а петух поглядел ей вслед и побежал домой, покуда цел. Лиса пришла домой, села на лавочку, стала гостя поджидать, да в окошко поглядывать. Уже свечерело, а петуха все нет. Ждала лиса, так у окошка и заснула. Утром проснулась голодная и злая-призлая. Ну, обманул меня петух, теперь, как его увижу, сразу на клочки разорву. Побежала лиса искать петуха. Бежит она по лесной чаще, а навстречу ей волк. Куда тут лиса собралась так рано? Да вот, еще обманщика. Тьфу, имя его забыла. Погляди-ка, оно у меня на лбу написано. Глянул волк, а у лисы на лбу написано «Медведь». А зачем тебе? Да вот, хочу его на клочки разорвать. Испугался волк. Уж если она медведя хочет на клочки разорвать, то меня и вовсе целиком проглотит. Подумал он и убежал без оглядки. Тут из чащи вылез медведь.
Иди-ка, оно у меня на лбу написано. Медведь видит, что у лисы на лбу написано «медведь» и спрашивает. А зачем тебе? Да вот, хочу его на клочки разорвать. Рассердился медведь, заревел, зарычал, схватил лису за длинный хвост и забросил в кусты. Стукнулась лиса о березовый пень, едва на ноги поднялась и, охая, заковыляла себе домой. А про петуха и думать забыла. Тут и сказки конец, а кто слушал, молодец. Роли исполняли медведь, Бармин Никита, петушок, Гловацких Даша, лиса, Ячкова Даша, роль волка исполняла Наймушина Алена.